Друзья, всем огромный привет! В эфире наш канал Марченко Лайф. И сегодня, наконец-то, наш выпуск посвящен первому ремонту в нашей новой квартире. Вот. Это не какие-то покупки, это не просто так вот взял, что-то изменил, это прямо ремонтища. Вот. Это переклейка обоев, это замена сантехники. Вот, старую на новую меняем. И обо всем поподробнее в нашем, соответственно, новом выпуске. Не забывайте подписаться, прожать колокольчик. Вот, и по возможности оставить комментарий нашим ребятишкам. Вот, и самое главное, поднимаем пальчики вверх. Да, Василина? Да. Да. Вот. Ну все, ребят, мы начинаем. Обо всем поподробнее. Все, что мы будем делать, остаемся вместе с нами. О, короче, привет. Куда смотреть-то? Ага, сюда. Вот что значит, когда не ты в кадре, а кто-то другой. Поэтому будем снимать, будем говорить. Мы, ребята, это дело заделали. Ну, как заделали? Задумали. Это так называется. А высокосный год, говорят, не делают ремонт, но мы это решили сделать. Решили сделать так немного. Подкорректировать то, что нас смущало, то, что нам не давало жить спокойно, дышать. Поэтому вот так вот. Короче, мы здесь сделали вот такую штучку прикольненькую. Ну, коряво сделали, но мы еще не доделали, так что еще все впереди. А, держи. Тихо. Мася. Кого держишь? О, найди. Ну что, собственно, собрали мы почти унитаз. Осталось его только подключить. Вот. Ничего сложного не оказалось. Одна часть вставляется в одно отверстие. Вот даже, кстати говоря, вон оно видно, одно отверстие. А вторая часть вставляется в самую большую. Ставятся заглушки. Раз крепеж, два крепеж. И получается мы бачок присоединили. Сюда у нас будет вставляться, осталось у нас удлинитель гибкий для унитаза. Кстати говоря, вот он лежит. Тоже приобрели сразу новый. Сразу есть все. И прокладки, и тому подобное. Ну и, конечно говоря, не обошлось без видео. Поэтому, благо есть интернет, поэтому все понятно, как собирается, если вдруг что-то непонятно. Че, моя? Это Димки. Да не, это Димки играть. Ну-ка покажись, иди-ка сюда. Накрасилась. Любовь Андреевна, как у вас тут дела вообще? Подержи. Ну, Дима, включи свет, Дима. Дима, включи свет. Все, Дима, не выключай, пожалуйста. Дима. Понятно. Дима, ну, сейчас я попробую вот так. Ха! Дима, подожди, стой, сейчас. Все, нельзя, не надо выключать. Дим, не надо, все, иди. Вот так, все, иди. Ага. Что ты здесь держи? Снизу держи. Ну ты натяг делай. Ага. Угу. Все? Да. Опускать? Да. Посмотри какой, а? Выключил и убежал. В общем, ребят, как вы поняли, наш такой мини-глобальный первый ремонт. Вот, потом, соответственно, все еще раз расскажу с раковиной. Будем доделывать. Любовь Андреевна сказала, есть тут небольшие у нас недочеты. Вот, но это сейчас пока не основное. Можно сказать, что мы, в принципе, здесь закончили. Мы все подключили, подсоединили. Вода, главное, бежит. Вот, было принято решение. Любовь Андреевна давно хотела. Вот, наверное, можно сказать, что осуществилась твоя мечта или нет? Или это не мечта твоя? Понятно. В общем, все работает. Вот такая у нас теперь большая раковина. 60 на 60, ребят, представляете? Вот такой квадрат. Вот.
Так, что случилось? Давай ему. Дети А сами молоко надо его положить, чтобы он сам взял молочко. Пойдем, Дима, пойдем. Пойдем, пошли. Пошли, няня, тебе молоко сделать. Пойдем сюда его положим. Ой, батюшки. Ребята, идите, убирайте здесь все. Пойдем, Димка. Давай скорей, давай. Няня тебе молочко сделала. Давай скорей. Вот. Давай его положим сейчас. Давай, заползай сюда. Вот, так. Ложись. Вот так. И молочко бери сам в ручки. Вот так. Все, пусть кушает. Пусть кушает, ну а мы идем до... соответственно, вот, ребят, вместо... Если вы видели наши крайние выпуски, мы заменили, в общем, эту раковину и этот шкаф на вот такое решение, как раковина, а под ней стиральная машинка. Вот. До этого стиральная машинка у нас стояла в туалете, вот здесь наверху она вообще была от старых хозяев. Мы здесь все демонтировали, все сняли за эти выходные, за субботу и воскресенье. Ну и, соответственно, вот уже красота. Ну, ладненько, едем дальше собирать. Что делаете? Браслет делаю. Браслетик. Ага, дети мне браслет порвали, бусы. Дети? Да. Какие дети? Брат и сестра. Брат и сестра, понятно. Давай, делай красивенько, ладно? Ага. Потом мне покажешь. You go and can't without remorse, without heart in your head. You're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You always being bad. That use all my love, use all my time, use all my heart. What you do here? 'Cause I don't love you, boy. I wanna show to the world that you're the bad one. You always being bad. What you do here? 'Cause I don't love you, boy. I wanna show to the world that you're the bad one. You always being bad. What you do here? 'Cause I don't love you, boy. What you do here? 'Cause I don't love you, boy. What you do here? 'Cause I don't love you, boy. What you do here? 'Cause I don't love you, boy. Короче, лох – это судьба. А когда ты какой-то грязный, а когда ты делаешь ремонт, ничего не просчитал, то ты двойной лох. И получается, зарядку подключу. Идет, не идет. Еду докупать обои. И будем доклеивать, потому что, блин, я вся в блесках. Я думаю, я в каких-то белых штуках. Я блещу, как елка. Елки-палки. И вот, будем доклеивать, чтобы сегодня закончить с туалетом. И ходить
и наслаждаться. Вот так вот. Ну ладно, поехали, времени немало. Главное, чтобы были эти обои. A few moments later. Ну, короче, все, купила я обои. Дали те же. Ну что, едем дальше клеить, чтобы сегодня было хорошо, прекрасно. Ну а тем временем, ребят, пока Любовь Андреевна ездила за обоями, демонтировал старый унитаз. Вот пока я заглушил все эти заливные, сливные моменты. Вот он, соответственно, старенький наш унитаз. Ну как старенький, он новый, конечно, не прям старенький. Вот. Но тем не менее, вот этот вот боец готов к труду и обороне. Ждет своего часа. Зайка, я нашла. Вот. Я уже присоединил, соответственно, сливную и заливную трубки. Осталось только приделать сидушку. Вот. Кстати, вот она. Тоже есть отдельная инструкция, как это делать. Ну и в принципе как-то, ребят, все. Сейчас мы доклеиваем обои. И также я еще демонтировал вот этот вот шкаф, который был у нас вот здесь. Вот сюда тоже что-нибудь будем придумывать. Какую-нибудь подставку. Может быть, вот этот стол перенесем под телевизор. А может быть и нет. В общем, пока здесь будет вот такая история. Нет, этого, конечно же, не будет, потому что Димка у нас... Эй, ты же сразу, да, у нас будешь? Конечно, сразу. Вот так, папина плечика. Вот. В общем, этот шкаф у нас пойдет в туалет. Тут будут у нас всякие средства для туалета. Доместосы, порошки и тому подобное. Все, ребят. Че кричим? Ну-ка. Да мама рулетку ищет. Так, и что? Сама понять не может, где рулетка. А ты понимаешь, А где она? дети надо сразу искать рулетку. Короче, непорядок в этой квартире. Вот именно. Василина! Эй! Иди сюда! Иди сюда! Иди сюда! Вот. Эй! Ого! Это что за... Как это называется? Это что за... Как ее? Форма? Иди мне помоги. Не хочу. Спасибо. Вообще нормально, да? Ладно, да. То хочу помогать, то не хочу помогать. Мам, ну просто... А давай ты освободишься, мы купим это поиграем. Матери бы выжить до вечера. Так, Жи. ребята, наша миссия сейчас это просто выжить. Наша У нас миссия выживалите. Наша миссия, чтобы не орали. Да? Ты кто? Кто ты? Я забыла, сколько было. Забыла? Иди перемеряй. Так, дети, давайте-ка сейчас будем, наверное, прибираться. Ну, в смысле, вот, игрушки надо собрать. Это точно майор. Почему? В смысле майор? Был генерал, теперь майор. Эй, меня понизили в звании? Коля, быстро. Да что я игрушки прибираю? Краю давай. Ну, краю давай, надо быстро еще сегодня мыться вам. Конечно. Еще ванну принимать. Завтра на работу, в садик. Пойдете же, Ванюшка? Завтра не пойдем. Ну, щас. Да, ребят, к сожалению, у нас не получилось заснять сам процесс установки всего этого. Ну, как обычно мы это делаем. Спасибо, что выключили свет. Дима, включи свет. Сейчас, ребят, у нас технические неполадки. Не получилось заснять у нас сам процесс установки, потому что выходные, в общем, после работы хочется немножечко было отдохнуть, как-то собраться с силами, вот, потому что я прекрасно понимал, что предстоит в эти выходные. Вот это демонтировать все старое, поставить, распаковать новое, и все это довольно нелегко, ну, в плане раковины, которую вы только что видели, она довольно нелегкая, вот. Потребовалось очень много усилий для того, чтобы снять стиральную машинку, которая была над унитазом. Вот, снимал я ее один, и поэтому по всему телу это ссадины, гематомы. Вот. Ну, это шутка, конечно, ребят, нет. На самом деле все нормально произошло. Вот, все нормально снял. Единственное, что да, было просто тяжело. Вот и все. Сам процесс установки мы не снимали. Все происходит как-то спонтанно. Вот, решили вот сегодня заснять выпуск о том, что уже в принципе сделали. И вот, в принципе, кстати говоря, вы попали на ремонт туалета. Вот, то есть замена унитаза,
переклейка обоев. И еще мы будем, вот, если вам видно, вот мы будем снимать вот эту вот полочку. Вот она, вот эта вот белая полка. Мы ее будем также ставить в туалет. Вот. На данный момент у нас Любовь Андреевна клеит обои. Унитаз уже готов к подключению. Я, в принципе, все установил. Ждем ее, устанавливаем, ставим шкаф. И, в принципе, все. Don't worry, how could I ever forget? It's the first time, the last time we ever met. And I know the reason why you keep your silence up. No, you don't fool me. Ну что, ребят, в общем, все мы доделали, все мы установили. Сегодня с Любовь Андреевной мы еще ездили за прокладкой к заливному шлангу. Вот. Здесь, в принципе, все понятно, да, то есть присоединили сливной шланг, сливную трубу, все поставили и так далее. В общем, все работает. Тест-драйв мы уже вчера проводили. Вода бежит. Все, ребят, все отлично, все супер. Обои закончили полностью. Вот такой вот оттенок у нас. Золотисто-белый мы выбрали, то есть под цвет, вообще тон, в принципе, и как и квартиры, так и нашего туалета, так как плитка здесь тоже такая золотистая. Вот. В общем, на этом еще, конечно же, не все. Каким-то образом будем делать полочки для всех товаров, хотел сказать, для всей химии, вот, то есть туалетная бумага, место, в общем, и тому подобное, чтобы все это стояло именно вот здесь, а не на полу где-то и так далее. Сейчас мы приступаем, соответственно, со стиральной машинкой. Нам нужно ее немножечко поднять, чтобы избавиться от данного зазора. Почему? Потому что вообще минимальный зазор, который должен быть, точнее не минимальный, максимальный зазор, да, который можно сделать, это 20 миллиметров. А у нас здесь, ребята, наверное, сантиметра 4. Вот. Поэтому мы уже купили все необходимое. Будем под машинку подкладывать ножки и специальную конструкцию, которую мы также сделали с Любовь Андреевной. Вот. В общем, что-то подложим, чтобы немножечко поднять. Старый унитаз, соответственно, запакованный. Вынести на балкон и будет ждать какого-то своего часа, я не знаю. Вот, ребят, так что, в принципе, все. Вот такой вот у нас идет ремонт вовсю. Ну, в принципе, он уже закончен. Я думаю, это только начало. Ремонт всегда приятно. Тяжело, конечно, но результат всегда, в принципе, радует. Так что как-то так, ребят. Вот такую конструкцию самодельную мы придумали с Любовь Андреевной. Ну, точнее, как бы она придумала. Вот, мы ее просто воплотили. То есть, вот такие вот антивибрационные ножки. Скрепили мы 4 палки, бруска, и вот что у нас получилось. И, собственно, как это будет выглядеть. То есть мы ставим сейчас вот ее вот таким вот образом. Собственно, ставим мы на данную подставку стиральную машинку. И тем самым компенсируем расстояние, да, то есть этой подставки с данным зазором.
Ну а что из этого получится, давайте будем дальше смотреть. A few moments later. В общем, ребят, фокус не удался на самом деле. Нет, зазор-то мы убрали. Мы как раз сделали его 2 сантиметра. То есть то, как и должно быть по инструкции, да, 20 миллиметров. Но наша конструкция оказалась, в общем, лишней. Вот это вот. Мы открутили просто ножки, видите, и поставили машинку просто на ножки. А с данной конструкцией зазор был очень минимальный, и мы не попадали в инструкцию. Оу! Ну иди скорей. Да сейчас. Давай отодвину. Иди проходи. Давай, папа, телефончик пока, иди проходи. Давай. Давай, включай свет, иди проходи. Вот так, давай дверь закроем. Сейчас мы с Любовь Андреевной проверяем отжим на вибрацию на ножках. Ну, в принципе, как-то так, ребят. В общем, нужны были только ножки и выкрученные ножки и подставки, вот. В общем, ждем и переходим к итогам нашего ремонта. Ну что, ребят, вот такой получился у нас выпуск нашего первого ремонта в квартире. В принципе, можно считать, что все получилось. Да, конечно, ну, не без погрешностей каких-то, либо не без косяков. Но, тем не менее, учитывая, что все это делалось впервые вообще, да, я считаю, что результат более чем достойный. Вот, то есть мы заменили унитаз. Ничего не бежит, ничего не протекает. Вот, мы переклеили обои. Обои мы уже клеим не первый раз, в принципе, Любовь Андреевна, да, этим занимается у нас. Вот. Также мы установили раковину, большую раковину 60 на 60. И что еще мы сделали? Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Я говорю, что мы еще сделали? Лайк-то ему ненаглядный. Я сказал про унитаз. Мы еще стиральную машинку поставили туда, где она должна стоять. Вот. В принципе, все, ребят. На этом все. Давай, теперь ты говори. Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Ура! Все, ребят, И всем пока. ставьте лайки, что папа у нас будет съемкой снимать. Дай 5.